С вами снова Король Ютуба. И сейчас будет прохождение игры Покемон Стамеска. В прошлый раз остановился так в этом гиме. И сейчас, да, пару дней выпусков не было. Так, покажу пару фишек, которые сегодня узнал. Ходил сегодня на сходку Nintendo. Да, и как раз пару вещей, которые узнал, которые были раньше и которыми не пользовался. Когда заходишь в меню Покемон, в правом нижнем углу подписаны кнопки управления и кнопку R, которую я не жал. Вот, можно сразу открыть боксы. Так, вот видны новые мои. Поймал нескольких, поменял нескольких. В общем, я ходил на рейды с друзьями, посмотрел, как оно работает. На рейдах поймал вот этого. Снорлакс, он гигантомаксовский. Что значит, когда он превращается в Динамакс, у него особая форма. Ну и больше баф там. Ну и этих двух тоже. Короче, в этих 4 нижних с рейдов поймал. Так, сейчас посмотрим, какие у него параметры этого монстра. Вон, значок справа вверху, где его имя. Гигантомакс. Значит, когда он увеличивается, раздувается, там он выглядит по-другому за место Тортеры. Вой, Dynamax Level. Как раз из 10 показывается. 8 из 10. Сильный. Так. Вот еще не такой сильный. У остальных, которые без этих рейдов, у них этот динамаксовый уровень. Так, по кругу пошло. Эти вот с рейдов, а эти не с рейдов, это обычные. Но этих даже вроде видели, как ловил. Тут динамакс уровень даже не показан. Эта шкала, она показывает, насколько, по-моему, ХП увеличивается. Так, во время этого раздувания покемона. И... Так, а кстати, можно показать, как эти рейды сами выглядят. В принципе, один уже пробный делал, хотя... Да, ладно, не буду на рейды сейчас ходить. В общем, все эти огромные дикие территории, которых-то вау, это новая фишка этого поколения. Вот. Это локация. Дикие земли, огромные, безграничные. Тут проход дальше. Под мостом. И вот тут. И это все. И дальше, где бы ни ходили, этих, ну, насколько я понял из разговора с друзьями, этих диких, огромных, диких мест нет. То есть все, вот полянка и вот полянка. Нет, когда гуляешь, они, конечно, огромными, большими, просторными кажутся, такого раньше не было, но... Одна локация, ну, условно, тут две, они разделены мостами, рекой. Ну, тут загрузки нет, когда оттуда до туда проходишь, там погода меняется и разное все. Но, блин, хотелось бы, чтобы было какая-нибудь, ну, огромная зона, потом какой-нибудь проход узкий, где все ограничено, еще огромная зона. По сути, по сюжету так и сделали, когда вот по этой вот дороге проходишь, вот, потом уже в дикую зону вот тут, с этого города обратно возвращаешься и проход там же. Но просто как старое раздувается вот это. Если бы просто эту локацию разделили не мостом, а в разных частях она была, тогда, ну, мне казалось, было бы интереснее. Так. Да, кстати, в битвах с рейдами там есть шанс на поимку всего одним шаром, то есть поймать не поймать, всего один шар любой бери и кидай. И много разных классных вещей дают. Ну как классных, там всякие ягоды, конфеты новые для опыта, для какого-то Динамакс конфеты еще вообще не понял особо для чего они, но не использовал. И диски с атаками одноразовыми. Красти Техник Рекордс. Кстати, по вещам. Новые вещи надо бы проверить, как они работают. Потому что, так, все осмотрено. Ягоды давали. Вон сколько ягод набрал. Кстати, рядом было много разных деревьев ягодных, но что-то я к ним не подходил. Так, ну на земле валялись всякие тоже вон
Clean Stag. Так, что еще, по-моему, Leftover. Да, Leftovers еще один нашел. А, да, у меня их два. Первый, вроде, мне казалось, пикапом поймал мяут мой. Окей. И... Так. Что еще? О! Вот, диски. ТМ, подписано 40. Swift. Значит, она многоразовая. ТР, значит, Техник Рекордс. Техник машина, техник запись. Значит, одноразовая. Вот тут нет цифры, тут цифра. Указано, что они и черными выглядят, и справа от них цифра, сколько этих дисков у меня есть. Так, черн, дик. Так, я же хотел еще протектом научиться. Раньше вместо такси, вместо гира и нужно было флай учить. Искать монстра, который может его выучить. Учить. Всегда его в пачке держать, чтобы можно было летать. Все время держать того, кто там режет кусты, дробит камни, плавает по воде. Тут ждем по сюжету, когда мне дадут велосипед апгрейдить, чтобы я мог ехать по воде. Достаточно нормально дисков. Все за пару часов рейдов. Там просто по несколько дается. Где-то по 3-4 примерно. Так, фасил Дина. Где эти ископаемые оживлять, вот до сих пор не знаю. Возможно, по игре где-то позже они будут. Так. А, да, один раз, когда с соседним тренером подошел, поговорил, ну просто подошел, нажал А. Кстати, да, когда рядом с тобой тоже кто-то играет в 8 ген, ты можешь его найти на локации, но у тебя в игре прямо там же бегает, где он у себя в игре. По идее, если я тут подключусь к интернету, хотя, по идее, Switch же подключен на автомате, должны прямо толпы игроков вокруг бегать. Ну, наверное, игру нужно отдельно тоже подключать. Так. И поговорил вот, короче, с человеком, получил вот какой-то набор для этого, для карри. Яблоко поймал. Поднял, на земле валялось. Так. Ротом байк. В общем, протекту хотел научить. Так. Где у меня протект? Точно помню, он у меня был. Так, payback. Как их сортировать? Ой. X-сорт. По номеру. Ну, это по имени так проще будет. Так. Потому что по номерам как диски идут, это я не помню. Это нужно супергения быть, чтобы запоминать еще номера дисков. Так. Что я ищу? Протект, точно. ПРСТ. Опять пробежал. Где? ПР. Так. Полин Пав, Пин Мессил, ПБ. Стоп, а где протект? Почему у него протекта нет? Окей. Но я был уверен, что он у меня был. Хорошо, тогда без него. Да, еще по подключению к Mystery Gift. Вот если вот вторая кнопка загрузите новости, ну, обновите Дикие Земли, как раз чтобы можно было этого Снорлакса, Гиганта Макса ловить. Эту кнопку жать не обязательно. Если Switch просто подключен к интернету, они автоматически загружаются. Но на всякий случай я загрузил, и у меня игра показалась, да, у вас последняя версия этих Диких Земель. Так, куда идти? Конечно, можно было просто гулять. Наверное, в лес. Куда? Так, флажок тут рядом. Так. Стоун сайт. Ну, я где-то здесь. Куда тут еще идти? Так. Я уже не помню, что тут, по-моему, какие-то тупики. Да. Тупые тупики. Так. О, эти челы, вдруг мне что-то новое дают. Да, чтобы у меня был нормальный монстр на рейд. Хотя там ребята были сильные, у меня монстры, даже если нужного типа и атаками будет, чтобы побить того, кого завалим. Все равно у меня, не такая сильная помощь была. Но чтобы посмотреть, кем его получше бить, я с покеджоба своих монстров забрал. В принципе, опять ничего нового. Так. Так, эти больше ничего не хотят давать. Да. Куда идти?
Stone Side. Так, путь 6. Мне нужно Stone Side. И в центре вроде был. Ну, возможно, наверх куда-то. Хотя тот рисунок я смотрел. Разве может быть тот рисунок просто рисунком? Конечно, может. Но оно как достопримечательность местная указывается. Вот так, привет. Соня, что скажешь? Так, Соня тут, значит идти дальше. Значит, что он тут стоит? Во! Огромный слон. Здравствуй, индийский слон. Тебе разве нравится эта мазня? Что ты будешь с ней делать? У слона бивень квадратный. Прямоугольный граненый. Ох. Чё ты свои волосы отправляешь? У тебя прическа как у барашка. О. Так. Почти пол игры так и не понял, что делает этот чел. Ну, он хочет тоже лигу пройти, но... Как-то ничего такого особо крутого запоминающегося персонажа нет. Фейкаут. Это психически, я помню, он боится темного, его сейчас. Один байт, он улетит. По-моему, можно было бы даже и без фейкаута. Но раз могу, лучше перестраховаться. О, какой звонкий шлеп. Звук суперэффективной атаки. Так, тринки. Так, ну кто такой? Ставлю. Он мне вот совсем нравится. Он еще левелапнулся на один уровень. Теперь 51. Так, о, что ты уже сражался? 2 психических из 2. Здорово. А, красивый видео вставки. Даже куда красивее, чем этот персонаж. Фиолетовый клип. Нужно делать все куда более, не знаю. Вон как, по идее, деталей вроде бы и немало на заднем плане всего этого мира. Так как, но сами монстры-то выглядят, главные в покемонах, слишком уж пластилиновыми. Так, Рор, не нужен Рор. Вот было бы прикольно, чтобы самих монстров уже делали не просто как по формам, а те, которые пушистые, с такими с иголками. Побольше рендеров, или как это называется. Так, это вот не помню, психическое или темное. На всякий случай бай. Сейчас узнаю. Помню. 3 психических из 3. А у него панита еще должна быть 4, да? Галарская панита, которая с виду фея, а по факту тоже вроде психическая. Или наоборот. С виду фея, по факту... Так, а по-моему, псих. Тоже мне казалось, что она больше на фею походит. Даже больше, чем Ксернис. Крысу Зила нужно долго качать. Там он, по-моему, на 50 каком-то, 60 каком-то эволюционирует. Так, чувак настроен серьезно. Набрал пачку психических. Чтобы одной атакой можно было всех его монстров завалить. И вот ты серьезно с этими хочешь в лигу пойти, а? Один укус на твою лошадь. Еще обижается, а? Пересобери команду. Нет, ну может при эволюциях у него какая-то более и тактика появится в битвах, но пока он только все боятся одного. Умираем, умираем, умираем. Так. О, тот чел нашел штаны свои. Блин, в костюме у него даже не видно, что он пузатый. Купераджа тот слон. Simple Beam. Атака Simple Beam, которая меняет
обилку монстр на Simple. Именно в кого попадает. То есть, эта обилка реально ничего не делает. Тут как будто бы убирает обилку. То есть просто убирает, но так как без обилки мон быть не может, пишется, что обилка теперь Simple. Так. Так, я что-то важное пропустил, да? Что-то очень важное. Когда буду проходить щит, я буду все переводить. Это вот тогда уже точно. Сейчас просто побыстрее. Чтобы можно было, пока буду проходить щит, пока где-нибудь там на МЦК еду на работу или обратно, чтобы пока нет возможности на запись, свободно играть в монстров уже, не боясь, что там сюжет обгоню и прочее. Поэтому меч так, ускоренно. Ну, насколько могу, ускоренно. Да, ну вот с такого ракурса мне вид нравится. Опа. Опа. А чё, он просто так взял и развалился? О. Те двое королей. Щит, меч, которые не держали. Что, темнейший день вернется? Так. В принципе, это вот статуя красивая. Так. А те двое царей... Так. Галарская легенда. Она о щите и мече? Что? Она о покемонах? Ну, там же людишки нарисованы были на щите и мече. Ну да. Тут покемоны держат щит и меч. То сразу было известно, что новое поколение щит-меч это как раз про покемонов. Что еще для меня интересного? Эти двое это на самом деле люди, что? Это немного... Не могу перевести слово. Наверное, этот вариант. Опять будет дроп-ин? Пойти в гостиницу, которая ничего не делает? А нет, там же на первом этаже это... Скульптура этого царя одного с мечом. А не, легендарного героя, который всех спас. Так, меч это покемон или щит это покемон? Меч это покемон? Это Хонедж? Вообще, должно быть, как в современных уже более покемонах. Речь... А, ну да, тут сразу речь о двух идет. Он же сразу две легенды. Гим челлендж. 2 ревайва, спасибо. Щедро. О. Так. Вот, наконец-то стало красиво. А не та эта пестрая бяка. Так, на велике быстрее. Ура, мне разрешили продолжать гейм челлендж. Поэтому быстро качусь в тот лес. Так. В том лесу, как мне рассказывали, водятся чашки. Шанс встретить чашку, как мне говорили, 10%. И сами чашки, как мне рассказывали, они двух видов. То есть обычная чашка, и есть чашка, где, если смотришь на донышко, это так не определить, есть на ней этикетка. И шанс встретить среди чашек чашку с этикеткой, то есть из какого-то определенного редкого сервиза, там 10%. То есть считай, что 1% шанс встретить чашку этого сервиза. Так, лес. О, эти музыканты уже не репетируют тут. Можно идти... А что тут? Файт?
Фулл хилы. А, зачем похилиться? У меня там мяут жив-здоров. Не поднял для чего? Нет. Едем дальше. Едем дальше. А, еще одну вещь мне показали. Можно поймать галарского мяута. Да, в перерыве между рейдами, пока был Марукама. О, свет включен. Как раз эту вещь проверил. Если ловишь галарского мяута и идешь в... Вот забыл, в один из каких-то гимов, точно не помню какой, но в которых я уже сражался. И там подходишь к мальчику, который просит: дай мне галарского мяута. Он обменивает его тебе на обычного мяута. Поэтому сейчас у меня в боксах лежит еще один мяут. И точно, раз я могу прямо сейчас, не ходя в покецентр, как раз проверю боксы. Можно ли их просто смотреть или менять еще можно все равно. Так, покемон заварной крем. Не буду рисковать. Так. И монги. Монги нужны. То на рейдах шаров потратил. Сейчас на самом деле там единицы шаров, у меня их куча. И хочется побольше премьер-болов. Да, из-за этого много, ну, несколько, парочка, ну, штуки 2-3, не помню. На самом деле так много и... Ну, стоп, нет, не хочу менять. У меня и сбежало так. Сегодня шар можно кинуть. Ага. Так. Слышь? Я тут лучше бы... Спецатака не физической. Вот оно, эффект спор. Помню, что у разных покемонов грибов всякие такие гадости могут быть. У Амунгуса, у Парасекта. Ну вот и у Шивнотика также. Если ты видишь гриб, значит споры. И у эффект спора, у обилки, там эффект, который она дает по тому, кто его ударил атакой с физическим контактом. Этот эффект, он рандомный. То есть один из нескольких вариантов есть. Не любой, он заморозить, понятно, не может, поджечь не может, но или парализует, или усыпляет. Так, по-моему, одно из двух вроде. Так, тем же. Вот, покемон чашка. Как раз. Единственное различие, вот там на донышке. Нужно в покедексе включить анимацию, поставить на паузу, когда он там опрокидывается, и увидеть, есть ли маленькая бумажка на донышке или нет. Очень он редкий или просто обычный. Так. Какого он типа? Он призрак, что ли? Вкусный, ну попробую. Ах ты ж... Вот у всех призраков так. Да? Сокер панч. Даже критануло. Разлил чай. Так. Иди дальше, вари грибы. Грибной чай. Так, тут что? Тут тупик. Чем я тебе подошел? А тут что-то. Ох ты. Тут свет включить. Вот гриб. Ты включаешь свет? Так, теперь лучше видно. Тут все, не видно. Кто тут бегает? Ай. В принципе, захотелось узнать, но это обезьяну я уже ловил. Она у меня, кстати, есть. Помню даже, какую кличку дал. Груки назвал. Не мешаем ему парализованного котенка. Даже обогнал. Ну ладно, сбегу. Не хочу возиться. Так, проверить, можно ли сменить. Прямо из леса. В боксы. Где у меня второй мяут? Помню его, да. Ловил и менял, вот он. Кэш. Ну, раз он по обмену, значит, кличку ему уже не переименовать. То я бы назвал Кош. Ладно, будет Кэш. Если не галарского мяута эвольнуть, так как этот галарский мяут эволюционирует в
как его, берсеркеры, то обычный мяут нормально уже. О, он с ягодой. Обычного, как его, чё, персиана эволюционировать будет. Так. Ох ты, поменял. Действительно. Блин, вообще поки-центры стали бесполезны. Черт, так. Лес, допустим. О, вот там вижу вторая форма того чертика. У чертика 3 формы. И сверху никто не упал. Помню, когда только-только лес открылся, сначала проверял. О, вон чертик. Прячется за грибом. То с грибов, помню, кто-то падать может. Так. Будет свет. Так. А, отсюда я пришел, не? Или да? Вроде бы. Так. Или нет? Так. Да, пришел отсюда. Тогда куда идти? Справа тупик. Мне так кажется. А нет, тут. Да, проход. Не заметил, что все так. Большой корень. О, этот увеличивает ХП восполняющие мувки. Увеличивает ХП поступления таких мувок. Так. О, сейчас двойная битва будет. Давайте парочка, двух разом. А вот не помню, в каких-то играх, по-моему, третьего поколения, мне казалось, ну, в геймбойных, про DS-ку, 3DS-ку не уверен, но в геймбойных, кажется, такое было, когда стоит парочка, и когда точно понимаешь, будет двойная битва, когда перед ними встанешь, можно было сбоку подойти к кому-нибудь одному, и начать разговор. Тогда у тебя именно контакт с одним этим тренером ассоциировался, со вторым нет. И можно было по очереди их бить. Но это неинтересно. Почему-то мне кажется, что так было. Тут я не уверен. Так. Стоп, Scratch. Last Resort. Зачем? Зачем? Он еще 18 уровня. Не-не-не-не-не. Пожалуйста, лезь обратно. Лезь обратно. Так, пусть... все слабаки. Ну, Йогами пусть поможет. Слаб. А ты... Так. О, Sword Dance, кстати, да. Ой, их всего двое. Ну ладно, Sword Dance. Sword Dance больше для синков. Но раз все равно я пропускаю ход, значит, за один ход двоих точно не забил. Так. Атака плюс 2 шага. Когда в официальных мировых турнирах были синглы, как обожаю синглы. Да, приходишь на сходку 3DS-ников, когда покемончики решили набежать. Такая толпа, все обмениваться, батлиться. Потом, когда я начал раскачивать таких драконов, которые уже могли и феи бить. Как было приятно. Так. Финбол. Да, файт. Кирли точно ляжет. Оп. Так, я обоими своими нацелился на одну цель. Интересно, за отсутствием второй двойной битвы будет ли удар проходить к этому девятихвостому? Будет. Потому что не помню уже, в каком варианте сражений. У меня вот сразу несколько левелап. Так, не помню. Было так, что просто покемону пропускал ход. То есть будет failed написано, что атака не вышла. Не пропускал ход, а
Потерял PowerPoint пустой. Так, таунт. Вместо чего? Вместо чего? Вместо Last Resort. А. Вместо Last Resort. Мне вот не нужен на Payday. На то, чтобы долго и по многу. А Last Resort специально, когда все атаки уже закончились. То есть, по идее, там 5 пауэрпоинтов. Но эту атаку можно использовать только если ты уже все предыдущие использовал в бою. То есть не раньше, чем на 4-й ход. Хотя можно мув-делитером все другие мувки удалить и сразу Last Resort. И каким-нибудь пипи-апом, пипи-максом, чтобы больше 5 раз можно было ударять. Так, у меня, кстати, пикап у этого или нет? Так, как он по обилке? Обить техницен! Этот мяут ничего не подберет. А, и Динамакс уровень у него 1 из 10. О, Динамакс уровень? Так, у него значок Динамакса есть? Так, Самари. А не, Динамакса нет. Просто покеболы и кличка. Так, все, что хотел, узнал. Информация полезная. Просто чтобы в Дексе была форма Персиана. Ну что Персиан открылся в Дексе. Кстати, да, что Персиан открылся в Дексе, так что Персиан же это отдельный покемон, это не как его, во что галарский мяут эволюционирует в Галаре. Не Персеркер. Так. Значит, один проход через эту мадам. Привет. Почему такая приятная одетая, аккуратная мадам гуляет где-то в лесу? В темном, непролазном. Должны же быть в Британии какие-то просто светлые, не такие дикие с виду цивилизованные парки для выгула монов. Я же этим моном не побью теперь никого. Крыса Зила. Считай, теперь ты у меня мон номер 1. В любом случае, еще очень долго будет в пачке, пока не явлю до 3-й формы. Ай, не повезло. Я с этим Индиди особо... Сворденс. Еще один удар я выдержу. Дальше уже всех буду выносить по одному удару. Давай, выдержу. 3 хп. Так. Вот типа Индиди. 80 без стаба. 40. От 0 до 2 раз. Со стабом. А, давай. Вдруг по типу угадаем. Да, повезло. Всё, дальше уже драконий будут. Еще изначально показалось, что это как его галарская форма Аудины. А на самом деле нет. Ну по формам, по пропорциям же похож на Аудину. Тип Курант, я его только разогнал. На плюс 2 шага. О! Тот же самый. Другого пола только. Другой рисунок на животе и уши в другую сторону загнуты. Пусть. Грызть. Загрыз. Вот так и гуляю после программы «Время в диких лесах». Встретишь меня, и мой монстр всех загрызет. Так, Ассуранс. В принципе, неплохо. Так, только у кого? А, у Мяута. 50, 100. Вместо скретча. Это детская атака. Лоу-левелская. Вот, о,
Моник нормально дала. Так, а стоп. Так как этот мяут, он не может поднимать вещи новые, значит, можно ему дать как раз амулет. Это максимум, что он может деньги убивать. Так. Тут ягоды. Где у меня сайтрусы? У меня всего 3. Не, ороны это будет мало. Чё, пошины, значит. Вода обычных пошинов. Супер пошины. Супер пошины. Просто силу подхилю. Все нормально. Теперь бой дальше. Я не видел, куда иду. Вот чертенок. Вот третья форма, он должен быть красивый. Амулет коин. Обилка, которая нужна, чтобы проверять, если что у диких монстров, стоит ли с ними сражаться или нет. Что бывает, что для эволюции кого-то нужен какой-то айтем, который бывает... по идее, стальной дар. Так. Бывает, что нужен какой-нибудь там гриб Клау или что-нибудь эволюционировать твоего снизля. Или не помню кого. Короче, нужна вещь какая-то, которая только бывает у диких монов. И там очень маленький шанс, что они ее держат. Поэтому берешь кого-нибудь с чифом, и вот эта вот обилка фриз как раз помогает. Хотя я обычно без фриска просто всем подряд чиф. О, выдерживаю. Надо его поймать, кстати. Дуалшоп тогда. Как раз вдруг и не забил. Топ не... на меня не действует. Зачем он атаковал? Нет, крысозила, как так? Следующий. Все, ежок, отдувайся за всех. Я его отхилил, а он сдох. Окей, просто буду кидать шары, пока не поймаю. Ну и стоило было мне терять своего главного атакующего сейчас в этой пачке. Просто кинуть шар. Отлично. Так. Все, в бокс его. Теперь же точно в покет-центр. Так, хрен, я иду дальше. Если будет дикий, сбегу. Потому что у меня такое ощущение, что лес тут будет совсем небольшой. О, мох. Это что такое? Грибы так ровно, аккуратно растут. Так, ну понятно, где дорога. Утюрн. Полезно. Черт, мой мяут может это выучить? Если может, будет прекрасно совсем. Ой, зачем я ему? Бэк. Так. Утюрн. Может! Здорово! Вообще здорово. Тут получается, он сможет и ударить соперника и поменяться на другого. 70, 100. Жучий. Даже Асуран слабее. Нормально. Больше покрытия типов. А то все темное у него. И один нормал составом, который так для монеты.
пожалуй, нет. Так. Тут только вниз. Значит, не тут проход. Нет, не надо было к тетке. Куда? А, вот оно. Да, лес совсем небольшой оказался. Так. Ух ты, городок прямо в лесу. Неплохо. Ой, им тут. Это феечный. Так. О, море рул. Рул, спустись, иначе не докинут тебя шара, вообще сражаться не могу. Ладно, окей. Так. Фу. В общем, да, лес оказался маленьким, как я и думал. Все эти куча разных элементов 3D моделей, они заменяют размер локации, то есть будет куча листьев и разных грибов, но лес будет маленький. Нет, на самом деле и до этого все локации были маленькие. Но просто из-за пиксельной гущи, не знаю, я был меньше, все казалось больше. Окей. А прохождение уже Гима будет в следующем выпуске.